То, якщо ще дмає глибоко, інсукцинат да. зверху, шкіра натягається, гарно, здорова, мінус, мінус у цей надлишок, Ідеально просто мене був випадок, просто клієнтка прийшла, походила я кажу, ну я от я без сила, тут я тебе не візьму ні на ні, нема ж ПЖК, нема ніяка ні, альтера, не спрацює, нічого не працює. Кажу, не знаю. Давай попробуємо просто побавитися препаратами, які є в холодильні. <звук> і я це оцею канапкою розкладаю. Вона приходить на жил і ти де була? Вона. Та я нічого не робила, кажу, ти в когось була, ти не можеш так блестіти після одної процедури. Просто а то настільки змінює текстуру, просто настільки шикарний тургор шкіри просто повертається. Ну це інсуксинат. Щодо кольору, це Дуже. Це теж просто, препарат коли вибору для коли залишається тускла атонічна шкіра, mm -hmm. от прямо після такого різкого похудання. Це просто mm -hmm. ця канавка спрацювала на uh -huh. на Дмає глибоко інсукціона зверху. У нас и нема и, таких и... саме таких наробіток. В одній процедурі, mm -hmm. так. Ну, це просто те, що лишилося, це, це залишилося просто в холодильнику і це Ту, чисто що для того, що, що, а що я тобі зроблю? просто? Тут в тканину, тут хіба тільки хірургія з мого досвіду, просто mm -hmm. я ж розумію, що ми нічим не скоротимо. Якщо є ще трошечки якогось пожика, ти ще можеш трошечки смазліпного підтягнути. Те ж саме почти то, що ви говорите. Вона возросна, їй теж вже Покажи, за 50. Показати. Вот, можете прям посмотреть. Угу, ясно. Она пришла ко мне осенью, в октябре месяце. Говорит, сделайте со мной что-нибудь. Пептозированная, да, деформационная, отечная такая она была. Мы сделали несколько процедур. Изначально бустер был. Потом мы сделали пол коллагеностимуляцию полимолочной кислотой. Затем мы прокололи шейку ей. И на мезоните мезоники прокололи, и она стала прям вот такая, знаете, подтянутая. То все ткани были опущены. Дмане, кстати говоря, прокололи мышечная. Это уже после полимолочки. То есть мы таким образом после полимолочной кислоты усиливали процесс синтеза, стимуляции. То есть мало того, что у нас уже работает полимолочка, но мы каждый месяц еще ее немножечко как бы заставляем активнее работать наши фибропласты. И она пришла ко мне буквально на прошлой неделе, так как вы говорите, не было ее с октября месяца. Октябрь приходила, ноябрь, декабрь, январь. С февраля месяца у, у меня ее не было. Она приходит неделю назад и говорит, вау, так хорошо выглядите. Где-то были. Где-то были. Она говорит, Оль, я не была, я только к вам хожу. И правда, это, это реально буквально. результат вот это комплекса процедур, который дает потом уже такой результат. Почему? Потому что, как правило, результат не вот прямо здесь и сейчас, а это длительный результат работы комплексной нашей терапии. Это терапия, по большому счету, полностью с этими препаратами, эльдермофил, это терапия от старения. Поэтому здесь нет такого эффекта, если вы ждете просто как от филлера там, наполнения, Здесь нет такого эффекта, здесь есть а, а, работа точная, последовательно, комплексная, и тогда мы видим результат. Понятно, ну, да? Ткани Поэтому меняются, никогда не спрашивайте, я не вижу результата, или там mm -hmm. пациент приходит, я не вижу результата. Объясняем, что мы работаем на качество кожи комплексно, терапевтически, когда вы соблюдаете наши рекомендации не только в кабинете, но еще и дома. Да? Mm -hmm.